Привет, это опять компания Krimetkar. Нам снова привезли в ремонт кронштейны задних амортизаторов DAF 105, частая проблема которых – это срыв резьбы крепления амортизатора. Мы восстанавливаем эти кронштейны методом завтуливания специально изготовленного ввертыша с нужной резьбой. На первом этапе нарезается резьба для установки заранее изготовленного ввертыша. Затем вкручивается ввертыш, переходник, он обваривается сваркой. Как видите, готовый результат обеспечивает качество, не уступающее заводскому. Мы уже много лет делаем данную работу качественно и в срок. Обращайтесь в брянскую компанию Krimetkar, а также не забывайте подписываться на наши ресурсы. В сообществе ВК мы ежедневно публикуем материалы о проделанных работах. Не пропустите!